Так, друзья, всем привет! В этом видео я хочу вам показать, как выглядит костер, как он у нас горит, какой он у нас высокий. Как видите, вот два кирпича, он, наверное, как кирпичей 6. Видите, вот один кирпич и второй. Они, два кирпича вот таких. 4, где-то 6 кирпичей. Он так высоко горит. Поэтому, друзья, подписывайтесь на мой канал. Да. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, как я уже сказала. И жмите на колокольчик. И тогда вы не пропустите видео новых. Да. И будут видео, как я читаю книжку «Алиса в Зазеркалье» и «Алиса в стране чудес». Да, в следующем видео, Ой. Да, и поэтому не пропустите видео этого, как я читаю Алису в стране чудес и Алису в Зазеркалье. У меня будет такой челлендж, 20 дней буду в один день читать одну главу. Да, и у меня будет челлендж, и 20 дней это буду делать. Ого! Да, и поэтому я буду одно видео, одна глава. Да, вот так вот, друзья, поэтому вот такой вот у нас костер оранжевый. Вот бы вам его показать. Господи, вся горячая. Поэтому, друзья, вот так вот, пока. До новых встреч, друзья. Пусть вы будете здоровые, красивые, умные и так далее. И чтобы у вас был свой YouTube-канал. Кстати, пишите в комментариях, что вы хотите пожарить на этом костре. Возможно, зефирки, возможно, сосиски, возможно, шашлыки, а возможно, сварить какой-то компот или закрыть персики, яблоки, груши, сливы. Пишите в комментариях, что вы хотите пожарить, сделать на этом костре. Я бы хотела маршмеллоу, они очень вкусные, маршмеллоу, да. Поэтому, друзья, вот так вот у нас все. Будем уже прощаться, поэтому, друзья, придется нам уже прощаться. До новых встреч, друзья. Пока-пока.